Основная проблема, с которой мы боремся, это а, махинация отдельно взятых чиновников, руководителей коммунальных закладов, которые занимаются дисквалификациями победителей. А Эта встреча, которая происходит сегодня, мы вместе с громадским контролем ее делаем, это своего рода прием а, бизнесменов, которые пользуются прозора, и мы хотим услышать те проблемы, с которыми они сталкиваются. Почему? Потому что, когда мы их собираем в большом зале, когда по тысяче человек собирается, не каждого есть возможность высказаться, плюс, возможно, кто-то стесняется писать жалобы на горячую линию по Прозору и на, и на электронную почту специальную. <coughs> вот те, кто придут, мы с ними хотим пообщаться, посмотреть, каждый случай разобрать. Логика этого мероприятия в том, что здесь могут обращаться предприниматели не только, которые работают с облдержадминистрацией, но и в принципе по области. Грубо говоря, обл. администрация максимально популяризирует прозора, а ряд учреждений делает вид, что это их не касается, либо максимально дискредитирует систему. Вот такие мероприятия будут системными и все а когда массово то либо иное управление будет не проплачивать, либо затачивать те либо иные торги под своих любимых поставщиков, мы будем максимально оглашать, когда будет систематизирована и показана и собрана общая статистика.